Если мы не будем следовать за Духом Святым, мы будем следовать за духом религии. Послушайте меня. Если мы не будем следовать за Духом Святым, мы будем следовать за духом религии. И дух религии, друзья, это не православная церковь. Дух религии – это не католическая церковь. Это не баптистская, не пятидесятническая. Дух религии – это совершенная форма служения Богу без дыхания всемогущего. Послушайте еще раз. Дух религии – это любая совершенная форма служения Богу без дыхания всемогущего. Понимаете? И очень трудно различить дух религии. Очень трудно различить дух религии. Он невидим, как радиация. Но как радиация меняет нас на генном уровне, так же и дух религии рождает духовных мутантов. И единственное, кто нас может сохранить, это Его присутствие. Это Его присутствие. Послушайте, дух религии не интересует мир. Дух религии не заинтересован в мире. Дух религии заинтересован в церкви Иисуса Христа. Упс. Вы здесь со мной? Я просто так вот даю вам просто такие наброски, чтобы вы размышляли. Помните искушение Иисуса Христа в пустыне, Матфея 4 глава? И там 5-6 стих говорит о том, это второе искушение Иисуса в Матфея. Знаете, что такое искушение вообще? Один человек знает. Он знает, что такое искушение, а другие просто живут. Дьявол желает, чтобы вы согрешили и отпали от Бога, чтобы вы перестали ходить с Ним. И он посылает определенные обстоятельства, определенные вещи в вашу жизнь, чтобы что-то выросло между нашими взаимоотношениями с Богом. И он то же самое сделал в жизни Иисуса Христа. И вы знаете, когда вы будете читать Матфея 4 главу 5-6 стих, там написано, о втором искушении Иисуса написано, что дьявол повел его, чтобы он согрешил, знаете куда? Не в город греха. Обычно мы думаем, что там, где грех, там куча искушений. Знаете, куда он повел его? Буквально там написано, и повел его дьявол в святой город. Не в город греха, не в Лас-Вегас. Он повел его в святой город, чтобы Иисус там согрешил. И не просто в святой город, он повел его в храм. Место служения и поклонения Богу. И не просто в храм, а на самое высокое место в храме. Вы понимаете, где дьявол искушает? Где дьявол хочет, чтобы мы согрешили, где дьявол хочет, чтобы мы потеряли взаимоотношения с Богом. Упс. И не просто в храме, а он начал цитировать Слово Божье тому, кто сам является Словом Божьим. Храм, место поклонения Богу и Слово Божье. Святой город. Вы понимаете, друзья? Дьявола вообще не интересует мир. Его интересуют святые Божьи люди. Его интересует церковь. Вы понимаете? Поэтому единственное, что нас может сохранить, он может цитировать Писание наизусть.
Он может быть самым лучшим проповедником. Вы слышите? Вообще не вопрос. Мы видим, что он проповедовал Иисусу. Он цитировал Иисусу Писание. Друзья, единственное, что нас может сохранить, это дыхание всемогущего. Вы слышите? Все водимые Духом Божьим, суть сыны Божьи. Господь, просто мы хотим иметь эти отношения, реальные отношения с Тобой, реальные отношения с Тобой. И я прошу Тебя, Дух Святой, просто дыши на нас. Аминь.